Мы продолжаем знакомство с творческими, интересными людьми нашей Глубочины. Сейчас мы предоставим слово Стук Зое Ростиславовне, которая занимается необычным, интересным, может быть, даже и не женским делом. Вот, но о себе, о своем ремесле расскажет она сама. Захотелось попробовать сначала с домиком, типа японского. Который вот там на клумбе. Да. Мгм. А потом пошло-поехало. Грибочки пошли. А потом все остальное. Расскажите, вот из какого материала вы это изготавливаете? Газосиликатные блоки. Так, и вот, может быть, вы можете вспомнить, да, когда у вас был первый заказ, да, либо вы сделали это потому, что вы где-то что-то увидели, да, вот как оно пришло, что вы вот так вот захотели, что я буду вот из этих блоков делать вот такие вот интересные вещицы. Посмотрели в интернете? Нет. Наверное, просто период жизни определенный был. И захотелось занять чем-нибудь голову и руки. Мгм. То есть отвлечься от, Да. от каких-то, может быть, не очень приятных мыслей, да? Вот. Ну вот. И такое получилось. То есть мы можем сказать, что вдохновением, да, может служить и не только какое-то радостное событие, да, это может быть вот как вы в вашем Я не случае, скажу, да? что там что-то плохое, ну так. Просто захотелось отвлечься, Да. да? Да. И вот пришла такая вот интересная идея. Мы заказывали у вас тоже интересную такую, из этой же, скажем так, конструкции, из то, что вы делаете, у нашего вишневика, о котором мы уже говорили вот ранее. И с большим удовольствием, скажу, приезжают детки, садятся на тот пенечек, который вы делали. А сейчас вот вы к нам привезли такого замечательного ежика. И грибочек там рядом. Скажите, вот сколько по времени идет на изготовление вот одной такой малой архитектурной формы? Грибочек часа 4-5, но ежик несколько дней, наверное. Надо повозиться. Конечно. А вот скажите, Зоя, вы зарегистрированы ремесленником? Это чисто лично так, личных интересов. Такой чисто свой интерес. Да. Ну, а если бы вы понимали, что есть как бы спрос, захотели вы бы, может быть, воспользоваться тем, что можно зарегистрироваться ремесленником и продавать вот такие работы? Не знаю. Пока не задумывалась. Ну, можно подумать. Можно подумать. Так. Вот говорят, что в жизни нужно попробовать все. А вот есть ли вещи, которые бы вы никогда не попробовали бы? Ну конечно, да. Что-то плохое, конечно, не попробовала. Только хорошее. Конечно. А скажите, вот как ваши родные, близкие относятся вот к вашему такому творчеству? Поддерживают, помогают. Поддерживают? Конечно. Так. Вы используете их, наверное, и на своем участке, так? Да. В основном. Да. А есть какая-то, может, уже задумка и уже есть какой-то образ новой какой-то вещицы, которую вы делаете? Может, что-то вы привезли недоделанную работу, да? Это Расскажите будущий мне. мельник. У нас дома мельница построена. И вот хотим мельника поставить около мельницы. Ручки потом будем доклеивать. Как-то, не знаю, подумаем. Из нескольких частей должен состоять. Ага, очень интересная работа. А вот в чем, как вы думаете, секрет успеха? Ну, наверное, Вот от желание. чего зависит, получится работа или не получится? Бывают ли у вас минуты разочарования? Вот вы хотели сделать, да, а вот не получилось. Нет. Я очень долго думаю, прокручиваю сначала в голове, потом рисую наброски, допустим, а потом объемно делаю. А вот скажите, влияет ли пора года, вот сейчас идет дождик, да, вот на ваши творческие замыслы? Не влияет? Есть теплица стеклянная, я могу там в теплице сидеть. Если дождик на улице, я пошла в тепличку, села и чукаю, работаю. А скажите, Зоя, если у вас ученики, те люди, которые бы хотели бы тоже этим заниматься, вы кому-то уже передаете свое как бы ремесло? Нет, нету. Нету, да? Пока нет. Не, ну это тяжелый, конечно, труд. И, во-первых, пыльный. Очень много пыли. Можно сказать, что, может, вы
и одна из немногих, скажем так, женщин у нас в районе, которая занимается вот таким творчеством. Может быть, даже у нас единственная такая женщина. Мы будем, конечно, очень рады. Вот. А скажите, вот если посмотреть на творческих людей, они очень энергичны, как будто вот в них вставлена батарейка энерджайзер. Можно ли о вас так сказать? Ну, можно. Можно. Отчасти. Отчасти можно. Такое, наверное, вам и говорят ваши близкие и родные. Наверное, да. Это наброски ежика. Вот это мельника. Надеюсь, будущий мельник. Вот. Это тот, о котором вы, вот, Да, вы рассказывали, да. показывали, да? Да. А вот скажите, Зоя Ростиславовна, можно ли посчитать ваши работы? Вот сколько уже сделано работ? Или можно одним словом сказать, уже много? Да. Можно похвастаться, сказать, да, уже много. да. И вот папочка у вас там, да, там Да, вы, наверное, это все-таки с какое-то портфолио, да, создаете. Да. Вот наш вишневик, я вижу вот на первой Да. страничке, да, который встречает наших гостей. Вот сколько вишен, которые, да, спасибо, это наш был заказ, мы заказывали столько вишен. Сова. Рыбы. Очень интересные работы, которые действительно можно использовать на своих приусадебных участках и на территории. Ну, помогу зубами. А вот сколько уходит времени для того, чтобы воплотить вот идею? Вот вам, допустим, поступил какой-то заказ, даже вот мы обратились, да, вот сделайте нам вот вишневика. Вот сколько ушло времени для того, чтобы осмыслить, какой он будет, из какой формы? Ну, понятно, где-то сразу пришло Ну, пару ночей, наверное, точно. пару ночей. В основном ночью, да. Ну, вот это То есть начало. мысли, в основном мозг ваш работает Да, ночью, да? да, да. А уже на белым днем уже сразу в руки Ну, вот это инструменты. блок целый, а потом начинается работа. Отрубается лишнее, и получается, ну, типа такое. Творческий человек – это счастливый человек. Можно ли так сказать о вас? Да, да. Что творческие люди – это счастливые люди. Конечно. Мы пожелаем вам оставаться творческим, счастливым человеком. Ну и, конечно, все, что вы ожидаете от конкурса, чтобы обязательно осуществилось. Спасибо. Спасибо вам Спасибо. большое.